Очень эффективное средство от сильного кашля. Потребуется стакан молока, луковица. Луковицу нужно порезать на мелкие кусочки и соединить с молоком, варить 7 минут на медленном огне. Вот так она варится, эта смесь, на медленном огне 7 минут. Получился стакан этой жидкости. Молоко процедить и можно употреблять. Молочко можно 2-3 раза в день в теплом виде, и вы забудете про свой застарелый кашель. Желаем вам здоровья и хорошего настроения. Используйте этот продукт. Он испытан на себе. Кашель мы победили.